Добрый день из Дидима, Дидима-Эгейское побережье, Турция. Сегодня мы смотрим виллу. Это дуплекс-вилла, триплекс. Заходим, отдельный вход, отдельный участок. Вот сейчас мы смотрим его. Вот он участок, розы здесь, мандарины, лимоны. Совершенно чудесный дом. Ему всего 6 лет. Итак, давайте пройдем. Вилла класса люкс. Здесь зона отдыха. Совершенно чудесное место. Для Дидима это самое важное — иметь зону, где вы можете на природе кушать, отдыхать, чай пить, принимать гостей, пить кофе. Совершенно замечательный район. Окна, как вы видите, с жалюзи. Освещение здесь есть. Есть камеры слежения. Они здесь везде по периметру. Выводы воды, кондиционеры. И есть еще очень интересный сюрприз. Итак, давайте пройдем. Итак, мы входим в дом. Совершенно стильный салон. Это первый этаж. На первом этаже здесь гостиная со встроенной кухней американского типа. Обратите внимание, здесь очень дорогие двери. Я просили сказать об этом отдельно. Порядка 60 тысяч лир стоит. Вся вилла класса люкс. Хозяин делал под себя. Сейчас продают. Вилла прекрасно сохранилась, использовалась для летнего отдыха. То есть практически здесь не жили, только летом иногда из Европы приезжали. На всех окнах жалюзи. Все рамы, все окна, вся отделка класса люкс. Наполнение тоже на этом уровне. А теперь самое-самое интересное – это камин. Камин настоящий, он проходит с самого первого этажа до верха. В вилле 3 этажа, вилла 3+1. Камином обогревается весь дом. То есть здесь его зажигаете. Мало того, что это очень красиво, это тепло, это очень приятно. Итак, смотрим дальше. Здесь мебель, все новое. Вилла продается с мебелью, подходит для вида на жительство. Сдержанный, стильный, красивый дизайн. В основном цвет металлик здесь. Продается все с мебелью, с техникой. Холодильник марка Bosch. Здесь шкафы. Кухня, зона обеденная. Одна зона, когда тепло, а тепло у нас всегда, кроме 2 месяцев, на террасе. Там есть зона отдыха и зона принятия пищи. И здесь вот на кухне, пожалуйста. Здесь, если вдруг дождик или ветер зимой, то можно здесь. Вот такая кухня. Здесь посудомойка есть, Арджелик. Так, посмотрим. Вот еще у нас есть Bosch. Смотрите, здесь второй холодильник. Арджелик. Все наполнение необходимое есть. Здесь плита, вытяжка, все есть. Вот такой первый этаж. Естественно, в первом, ну давайте я еще раз покажу с этого ракурса. Совершенно замечательный дом. Цена тоже очень удобная. И здесь еще санузел, естественно, для удобства. Вот, пожалуйста, небольшой с вентиляцией санузел. Закрываем и проходим дальше. Лестница очень удобная. Видите, натуральное деревом облицовано, плюс ковры. Ковры, естественно, с креплениями. Поручни, тоже очень удобные поручни. И мы поднимаемся наверх. Очень удобная лестница.
Здесь есть освещение. Везде есть освещение. Вилла не требует абсолютно никаких затрат. Итак, мы на втором этаже. На втором этаже у нас 2 спальни. Вот первая спальня, светлая, красивая. Солнышко здесь. Смотрите, какой прекрасный пол. Вилла абсолютно не требует никаких затрат. Готова к заселению. Здесь большие шкафы. Тоже есть батареи. Но батареи без подключения. Тут нужно либо самим, так называемую, помпу поставить. Там есть складское отделение под нее. Либо подождать, когда будет газ в Дидиме, и поставить комби. Вот очень красивая тоже здесь. Вся мебель подобрана, качественная. Хозяева из Германии многое привозили оттуда. Те же двери, это не турецкие. Есть еще шкафы. Вот. Здесь окна. Здесь вот вид из окна совершенно чудесный. Все открывается. И везде есть жалюзи. Санузел. Здесь уже побольше санузел, чем внизу. Большая раковина, санузел сам и душ. Вот такой душ. И комната еще есть небольшая, вот здесь. Здесь красивый диван стоит, вся мебель новая, и вилла продается со всей обстановкой. Спокойный везде тон стен. В основном в серых тонах вилла выдержана с небольшим разбавлением, тоже спокойными цветами. Пакеты вот стоят везде электрические. Итак, идем дальше. Итак, третий этаж. Третий этаж. Здесь родительская спальня, так называемая, основная. На самом верху везде кондиционеры. Тоже шкаф. Проведены батареи. Эрдоган, президент Турции, обещал газ в Дидиме в скором времени. Так что ждем. И вот самое интересное — это терраса. Совершенно теплый день. Ну, у нас уже давно теплые дни. Наверное, где-то уже месяц жарко. Вот такая большая терраса. Здесь есть место под склад. Если вы не хотите ждать, пока газ, можно здесь вот помпу поставить, подключить ее. Вот есть все эти выходы и использовать батареи. Но, в принципе, это не обязательно, потому что есть и кондиционеры, и есть этот камин. Но камин — это только январь, февраль, может, максимум. Совершенно чудесное и тихое место. Живут здесь в основном иностранцы, британцы. Это центр, это рядом с центром. Море вон там видно. Не знаю, телефон покажет или нет. Вон море там. До пляжа здесь 1,5 километра где-то. И маршрутки здесь ходят, и пешком можно дойти. Очень много электрического транспорта. И машины, естественно, многих, очень многих. Такая терраса. В обычное время здесь тоже у хозяев стояла обеденная группа. Такая терраса. Вилла 145 метров квадратных брют.
135 метров квадратных нет. 3+1. Здесь вот видите, красота кругом. Цветы цветут. Вот такая вилла. Здесь еще мы не посмотрели. Сейчас мы это посмотрим. Здесь... Здрасте. Здесь еще санузел. Вот. Для тех, кто здесь живет на последнем этаже, санузел, стиральная машина здесь есть. Вот. И душ, естественно. Вот такая чудесная вилла, она подходит под ВНЖ. Поэтому более подробно по условиям покупки, условия оформления, обращайтесь, пожалуйста, по телефонам, указанным на видео. Я Вера Шафак, риэлтор с международным сертификатом, работаю в агентстве недвижимости Турьяк. С вами я была. Все вам рассказала. Если еще что-то интересное или какие-то вопросы, пожалуйста, WhatsApp, Telegram. Всего хорошего. До свидания.